И с удовольствием приветствуем гостя в студии, политолог Валентин Войтков. Валентин, здравствуйте. Здравствуйте. Мы будем говорить о ситуации на востоке нашей страны в целом, ну и безусловно о специальном статусе, который, о котором говорили для некоторых районов Донецкой и Луганской области. Ваше отношение к этому заявлению. И в принципе, вот понимание, что есть вот этот особенный статус, есть ли уже понимание, что это означает? На самом деле, такого понимания нет ни у кого. Я думаю, даже включая тех боевиков, которые сейчас воюют на Донбассе. Насколько известно, ведутся переговоры на уровне администрации президента Украины, администрации президента Российской Федерации. В чем суть этих договоренностей, пока неизвестно. По сути, мы можем говорить о том, что идут договоренности в таком куларном режиме, Текста законопроекта нет до сих пор, хотя на самом деле вчера Петр Порошенко общался с Ангелой Меркель и прозвучала дата 16 сентября, вторник, это дата, когда будет рассматриваться этот законопроект. Естественно, с учетом того, что у нас стартовала избирательная кампания, мы видели целый парад партийных съездов на этих выходных, понятно, что этот законопроект и без того, что он является по сути уникальным, да? то есть мы этим законопроектом по сути узаканиваем ну, такое себе Приднестровье, Ольстер, аналогий исторических можно проводить достаточно много, но понятно, что это будет чужеродное тело в теле государства, единого государства Украина. И без, этого будет, и без этого, с учетом политической избирательной кампании, понятно, что он будет рассматриваться, рассматриваться очень и очень тяжело. Мы продолжим, мы продолжим через несколько минут. Возле Министерства обороны у нас было уже несколько включений. Возле Министерства обороны Украины продолжается митинг близких и родственников бойцов из 11-го батальона территориальной обороны Киевская Русь. Сейчас закончилась встреча представителей Министерства с инициативной группой митингующих. О подробностях встречи мы узнаем у нашей коллеги Ольги Порощук. Оля, тебе слово. Хорошо, хот зв'язку Матері та дружини з хлопців, які зараз служать в 11-й та 12-й бригаді, і зараз знаходяться в зоні АТО, і досі тут під міністерством оборони. Всі вони очікують результату переговорів. Адже як відомо, вже кілька годин тому на переговори до заступника міністра оборони Петра Мехеда пішла ініціативна група у складі кількох осіб. Це, це жінки та дружини. Хлопці з 11-ї бригади, а також хлопці з 12-ї бригади, які зараз в Києві вони приїхали у відпустку. До людей теж вийшов за радник, радник заступника міністра оборони Василь Будик. Він спілкувався з людьми про те, що вдалося про щось домовитися. Маємо нагоду поспілкуватися з ним особисто. Пане Василю, доброго вам дня! Скажіть, будь ласка, ви розмовляли з людьми з жінками, чи що основне вони вимагають? Ну основні вопросы, які просять сьогодні решить, це ротація, заміна бойців, які знаходяться вже длительний срок на позиціях і просьбы вирівняти фронт, щоб була можливість вийти з Дебальцева, либо укріпити його, либо покинути. Коли можуть бути їхні вимоги, почуті і задовільнення? Чи чи взагалі можливо це виконати на коротший термін? Ну, все мы сегодня понимаем всю сложность, которую мы имеем. Это не готовность в прошлом, не готовность нашей армии к тем вызовам, которые сегодня она имеет. Это сложность э, в управлении, сложность в координации. Фактически сегодня нам нужно возрождать армию и строить ее ну, абсолютно с нуля. Так все же, когда возможно ротация тех хлопцев, которые сейчас под Дебальцево, с 11-й бригады? Все происходит таким образом, что прежде чем теперь послать на ротацию, командование приняло решение о подготовке новых батальонов, которые пройдут обучение, которые сейчас находятся на полигонах и проходят обучение. Как только они пройдут курс обучения и будут в состоянии выполнять поставленные задачи, ротация будет произведена. Сколько может тревать такое навчание? В среднем, ну где-то нужен месяц на то, чтобы подготовить подразделение более-менее. Я не говорю очень хорошее боевое слаживание, но хотя бы основы. И чтобы мы сегодня избежали тех ошибок, которые уже были допущены, нужно время на подготовку. То есть мы не готовы сегодня заменять неподготовленных бойцов новыми неподготовленными. Мы эту ситуацию не решим. Ошибки простые. Нужно было срочно ну как, встретить ту ситуацию. То есть мы имеем полноценное военное вторжение российской армии сегодня на нашей территории. И сегодня АТО, грубо говоря, закончилось. Сегодня мы переходим к обороне. Сегодня мы имеем вторжение противника сюда. И нам нужны другие условия и другие солдаты, более подготовленные для решения этих задач. Я вам дякую. Це був Василь Будик, радник заступника міністра оборони України. Отож, зараз ще досі тривають переговори ініціативної групи від мітингувальників та заступника міністра оборони України Петра Мехеда. Ми очікуємо і повідомимо вже результат цих переговорів в наступних ефірах. Спасибо, Оля. Ольга Прачук была с нами на связи. В то же время провести ротацию военных в зоне проведения АТО невозможно в условиях, когда родственники военнослужащих блокируют воинские части. Об этом вчера на пресс-конференции заявил полковник вооруженных сил Украины, начальник бронетанковой службы вооружения оперативного командования ЮГ Евгений Сидоренко. Далее прямая речь. Когда вот смотришь, честно сказать, не было времени смотреть телевизоры, в основном, это уже будучи в госпитале, я посмотрел информацию, та, которая меня интересовала. Так вот, мне было очень жалко и обидно, что блокировались воинские части. Столько много поднималось вопроса, давайте сделаем ротацию. А какая ротация? Если воинские части блокируют, мы своих мужей не отправим, мы детей не отправим, вы не отправите, а кем менять? Значит, те, кто там стоял, те и будут стоять вечно. Да не там надо блокировать. Не у себя в стране надо блокировать. Едьте на Запад, блокируйте там российские колонны. Блокируйте сепаратистов. Что же вы блокируете своих? Это предательство. Я не могу назвать это по-другому. Вместо того, чтобы объединиться и помочь, получается у нас в тылу предателя? Обидно, честно скажу. Мне было обидно. У нас есть несколько мгновений для того, чтобы обсудить услышанное вот по поводу ротации. Как вы думаете, насколько важна в данный момент ротация? Ну, я понимаю, что вы не военный эксперт, но тем не менее. Ну, ротация, безусловно, важна, потому что эти физические, и не только технические ресурсы, исчерпываются, исчерпываются и физические ресурсы. И много ребят, которые пошли добровольцами, в военкомат весной, в марте, апреле, они до сих пор находятся в зоне ТО. Поэтому, конечно, ротация важна, нужна. Но тут, конечно, конечно, нужно вести разъяснительную работу с комитетом матерей. Министерство обороны нужно занимать более проактивную позицию в информационной работе, естественно. И почему? Потому что очень много информации утаивается. Конечно, дефицит информации порождает панику очень часто. Мы продолжим разговор в студии. Мы принесемся в Украинский кризисный медиацентр, где проходит пресс-конференция, посвященная отчету за первые шесть месяцев открытого доступа в Межигорье. Давайте послушаем, о чем говорят там. Речные матрасы, 20 штук двухярусных лежек. Это в будинок малютки, який сейчас, я вам позже скажу. Подушки, белезную, постельну, то что. Потому что сами тоже, понимаете, люди живут, и каждому нужно... Ну, что-то отдельное. За останні два місяці було відкрито будинок малютка, на який потрачено 130 тисяч гривень для його відновлення, тому що ми, там знаходилися беркут общежиття, яке було, ну, лишилися тільки стіни, грубо говоря, її треба було повністю відновити від електрики, сантехніки та інші матеріальні, так сказати, затрати. Значить, в будинку малютку, малютка, в якому вже народилося у нас шостеро дітей. В інших гуртожитках народилося 5 дітей. Тобі ж на Міжгір'ї вже є 11 дітей, які народилися за цей час. Що було зроблено коротко на Міжгір'ї? Проведено межигіря фест, в якому було прийнято 350 гостей, з яких 70 чоловік міжнародних журналістів та дипломатів. Проведено День миру 1 вересня, де було прийнято 240 дітей з Вижгородського району. Їм проводилися екскурсії по Межигір'ю, влаштовано концерт та наданий безкоштовний обід. У нас виступав ляльковий театр Золоті ворота. Вихідними днями проводяться концерти за участю народних колективів. Народних колективів. Далі. Що стосується інших комплексів на Межигір'ї, такі, як у нас кінологічний центр. В кінологічному центрі у нас на даний момент 32 собаки, з яких 20 собак Януковича. 5 собак ми спеціально купили для того, щоб наші військові. Кінологи займалися е, тренуваннями для е, того, щоб ці собаки могли шукати вибухові різні речовини, пристрої. Тому що, як ви знаєте, в нашій державі надзвичайно е, не вистачає професійних е, ну, собак, які б могли чітко визначати вибухові. Е, Пристрої, речі в різних місцях. Тому було прийнято рішення громадою, якби щоб наші кінологи цим займалися. Це ми порахували, що дуже важливий, ну, важливий момент. І ці собаки так само можуть знадобитися і в зоні АТО, і в інших якихось місцях. І інших сім собак це вони призначені для охорони самої, самої території. Значить, що у нас стосується тварин. На даному етапі ми вже закупили на 180 тисяч гривень кормів на зиму. Це входить і зернові корма, і входять ну, сіно для нашої великої та малої рогатої худоби. Значить, кількість. Така у нас велика рогата худоба 9 голів, дрібна рогата худоба 28 голів, свиней 26 голів, страуси 16. Птиця водоплавна, водоплаваюча, тобі шкачка, ну, проста 70 голів. Птиця водоплаваюча декоративна 10 голів. курчат – 33 штуки, цесарки 25 штук, індики – 40 штук. Птиця декоративна. Це сарки, це у нас павин звичайний і дрохва 22 штуки. Фазани 68 штук, голубів 190 штук. Це Віктора Федоровича, ті, які були подаровані там різними. І він сам ну, любив, тось, так сказати, купляв частину голубів. Звичайно. Звичайно. Кролі 42 штуки. Качки дикі у нас є. Це вільно. Вільно живущі птахи, яких як мінімум буває 150-200 чоловік в літній період. Е, кажу, чоловік штук. <плес> і е, в зимній період їх збільшується удвічі-втричі. Удвічі. Чому важливо? Тому що ми їх також кормимо із-за того, що ну, вони привикли там прилітати на зиму, і якщо ми їх не будемо кормити, вони будуть теж ну, помирати. Дикі Копитні у нас 23 голови і антилоп сім голів. Чому я, наприклад, ну, міг це не докладувати, але я думаю, що громадянам України все таки цікаво по голів'я, і вони, якщо буде більш точніше їм, то вони будуть промотувати і точно знати по голів'я. Це короткий. Так сказати, ну такий брифінг для того, щоб відчитатися під перед громадянами України, які ну, бували на Межигір'ї, які чули про Межигір'я, і щоб вони розуміли, куди їхні благотворительні благо, благодійні внески тратяться і як у ними громада Межигір'я розпоряджається. Це, що стосується фінансів, що стосується юридичного моменту на міжгір'я, тому що всім цікаво. Буде наш головний юрист громадський Олександр. Йому слово. Я доброго дня, звати мене Оленченко Олександр. Я є юристом-адвокатом. Так склалося, що надаю консультації, допомагаю більш-менш. Підтримувати правовий порядок на Межигір'ї. З приводу цього, що хотілося би сказати, от ми почули тільки що багато цікавих цифр, почули, куди витрачаються досить великі суми коштів. Цікавим те, є, що з, з погляду, з точки зору процесуального законодавства кримінального, Вернемся в студию. Напомню, у нас в студии Валентин Войтков, политолог. И вот мы говорили о специальном статусе, особенном статусе для некоторых районов Донецкой и Луганской области. Как вы думаете, это может как-то повлиять на дальнейшее сотрудничество с ЕС? Вот такой особый статус в стране, я думаю, да. Конечно, особый статус отдельной, отдельной, территории он повлияет. Если говорить о евроинтеграции и евроатлантической интеграции, то, конечно, страна, которая имеет текущий конфликт, тем более текущий конфликт с ядерным государством, она вряд ли станет членом НАТО. Собственно, вся задача, задача минимум, которую преследовал Путин и Россия, она выполнена, а именно недопущение вступление Украины в НАТО. В данном случае, конечно, говорить об этом будет сложно в ближайшие несколько лет, так точно. Как будут разворачиваться события далее, будет видно в течение последующих месяцев. Понятно, что мы вступили ну, в такую позиционную вы знаете, борьбу, затяжную борьбу, экономическую. То есть мы, ну, у нас сейчас на первом плане не только военный фронт, но и будет и энергетический фронт. Скоро зима, и уже, конечно, очень настораживают сообщения, хотя, конечно, они были прогнозируемы. Сообщения со, со Словакии, с, стран, с других стран-партнеров, которые э, поставляли газ в Украину. Россия ограничивает поставки газа, конечно, она будет создавать энергетическое кольцо. Ну и, естественно, будет продолжать следовать своей стратегии экономического, экономической блокады и создания таких условий, которые приведут к экономическому коллапсу внутри страны. Валентина, вот уже на этой неделе да, президент Петр Порошенко пообещал подать законопроект на рассмотрение Верховной Рады. И вот в случае, если, допустим, Верховная Рада проголосует за этот законопроект и таким образом даст некую автономию, пока сложно предположить, что именно это будет, да, но, допустим, некая мягкая форма автономии, вот как, чтобы не нарушать унитарный статус государства, вот в этом случае этот статус удовлетворит ли людей, боевиков по ту сторону баррикад и будет ли это решением проблемы? Нет, не удовлетворит. Это будет серая зона в составе Украины. Там будут проведены местные выборы. Боевики, которые там сейчас орудуют, они получат официальный статус депутатов местных советов, мэров городов. Это уже понятно из всех заявлений, в том числе Юрия Луценко, советника президента естественно будет попытка провести выборы на этих, на этих территориях провести выборы в верховную раду я напомню что на этой территории проживает 4,5 миллиона граждан ответа будут ли там выборы мы пока не получили а я скажу что 4,5 миллиона избирателей и выборы которые там не контролируются они способны внести ну, серьезную ну, сер, да, то есть они способны серьезно поменять итоговые итоговый расклад сил в верховной раде Естественно, для Путина это некий плацдарм, э -э, такой тлеющий конфликт э -э, и плацдарм, с которого он будет осуществлять свои набеги на территорию остальной Украины. Мы видим, что режим перемирия нарушается. Э -э, говорить о мире, опять-таки, повторюсь, сложно и, вы знаете, как бы рассчитывать на то, что э -э, в ближайшее время все прекратится, точно не стоит. Почему? Потому что есть агрессор и цели, э -э, которые он преследует, они не достигнуты. А если они не достигнуты, соответственно, будет продолжение, если будет следующая фаза, вопрос только в каком виде, в каком формате она будет идти. Пока все идет к тому, что это будет такая оппозиционная борьба. Будут методы не только военные, но и экономические, энергетические, политические. То есть создание пятой колонны для Путина критически важно ему влиять на принятие решений в Верховной Раде. Сейчас у него есть некий там, блокирующий пакет акций в Верховной Ради, В любом случае процентов 25-30 депутатов это депутаты, которые ориентируются, являются явно пророссийскими. Да? Вот. Стоит задача, конечно же, как минимум этот результат повторить на досрочных выборах, которые будут до 6 октября. Ну, смотрите, тогда, исходя из этого, получается, что какие бы экономические и политические преференции сейчас не получил Донбасс, представители так называемых республик это не устроит. И в таком случае для чего тогда вся эта инсценировка? Это не инструмент, то есть все вот эти преференции, это не, инструмент, это не цель, а это инструмент для для, да, для достижения ну, серьезных стратегических целей. Э, стратегическая цель, которую преследует Путин, она не достигнута. Он достиг тактического успеха. Стратегического нет, ему не, удалось. Только... Усп... Ему не mm -hmm. удалось достичь, поэтому в ближайшие годы у нас будет тлеющий конфликт. Некоторые эксперты говорят, что Владимиру Владимировичу Восток Украины, в принципе, как в составе России, как Крым, он ведь не нужен. Нет, Может, нужна серая буферная зона, через которую открыт коридор на Крым. Ну, сейчас коридор это на Крым нет, потому что там есть еще Херсонская область. Вот. Но, как вы думаете, приложит ли в ближайшее время все усилия Владимир Владимирович, если речь идет действительно о этом коридоре, благопутном на Крым, именно в Херсонскую область перераспределяться для туда силы? Ну, вы знаете, если он увидит э, возможность сделать этот коридор, этот коридор будет сделан. Поэтому нам нужно, конечно же, держать оборону. То есть здесь вот во время включения звучали э, да, призывы во время, во, возле Министерства обороны о том, что нужно уходить с Дебальцева. Вы знаете, это очень спорный, очень спорный призыв. Почему? Потому что сейчас отдавать свою территорию просто так, ну, вы знаете, это только э, э, стимулировать аппетит агрессора. Для Путина, вы знаете, Крым критически важен тоже, в том числе, и пока он свои цели достиг, ему важно в ближайшее время решить вопрос обеспечения полуострова. Поэтому, конечно, он будет создавать такой сухопутный коридор, если будет возможность это сделать. Мост никто не, строит, никто не собирается строить через Керченский. Пролив – это очень дорогостоящий проект, и вообще ну, в данном случае Путин пытается решить задачи минимальными, миним, за, минимальными затратами. А как вы думаете, вот если все-таки э, рассматривать версию о коридоре на Крым, вот, э, то для чего нужна была в таком случае э, Луганская область? Ведь можно было вот зайти через ну, Ростов, через Таганрог? Донецкую область и дальше через Запорожскую и Херсонскую, зачем нужен был тогда Луганск? Ну, вы знаете, я думаю, что Луганск был избран, опять-таки, повторюсь, я не военный эксперт, но, наверное, если исходить из чисто политических соображений, избирались, выбирались в первую очередь те территории, которые ну, внутри, ну, ментально готовы, больше ориентироваться на Россию. Если говорить о Запорожье, то здесь, мне кажется, у Путина менее и у России менее сильные позиции, чем в Луганской области. Луганская область, она всегда была красной, там всегда побеждали коммунисты, в последнее время там всегда побеждали, всегда побеждала партия регионов, и, ну, вы знаете, не будет большим секретом, если мы опять-таки скажем, что в Луганской области, ну, как минимум процентов 75-80, они против НАТО, они против вступления в Европейский Союз, и как приграничная территория, они, конечно же, выступают исключительно за там теснейшие связи, там уже Союз с Россией, поэтому, когда планировалась эта операция, я думаю, в первую очередь ее цель была внутри создать такую обстановку, которая будет способствовать э -э тому, что люди сами будут выходить на улицу и поддерживать, ну тот же, сценарий, да, тот же сценарий, который был реализован в Крыму, без единого выстрела была взята ну, целая громадная территория. Почему? Ну не только потому, что у нас не было э, хорошего, ну, хорошей армии, не только потому, что мы не оборонялись, а еще и потому, что мирные жители, большинство, конечно, не подавляющее, но большинство, оно, конечно же, выступало за Россию. В тот момент, когда было растеряно наше руководство, Россия, этот момент, э, ну, Россия эту ситуацию максимально использовала. Тот же крымский сценарий они пытались повторить в Луганске, но уже как бы ну, ситуация, э, ну не удалось им развить свой успех э, ну, по разным причинам, в том числе и потому, что наши заняли оборону. Вот возвращаясь к специальному статусу э, вот для этих районов Донецкой и Луганской областей, мы же понимаем, что даже при, при придании этого статуса выборы провести там будет невозможно демократические выборы провести будет невозможно. А выборы провести будет возможно. Выборы, которые можно назвать, которые только будут называться выборами, да. Ну и теоретически кто бы может выдвигаться там на этих выборах, там по, по мажоритарным округам? Если говорить о парламентской кампании, то это ну вы знаете, очень большая интрига связанная с Кумом Путина с Медведчуком, да, где он, как, как он будет баллотироваться, пока мы видим только заявление партии регионов, что они не будут идти, хотя, конечно, планировалось их участие. Есть оппозиционный, так называемый, иногда его называют прокремлевский или кремлевский блок. Вот, поэтому ну, есть другие политические силы, которые не против этих 4,5 миллиона человек, которые там, использовать для того, чтобы преодолеть 5 барьер. Вы знаете, мы будем, давайте не будем забегать наперед. Сегодня заканчивается срок регистрации партийных списков. Я думаю, что завтра уже будет более-менее понятно. В том числе мы увидим, конечно же, тех законопроекта, и там тоже будет много, много ответов на наши многочисленные вопросы. Правый сектор утвердил первую десятку избирательного списка. Вот я сейчас просматриваю, угу. и что в первой десятке нет Дмитрия Ярышина. Ну, у них э, практически нет шансов преодолеть 5% барьер, давайте будем откровенными. И э, есть правый сектор, конечно же, они заявятся на выборы, будут э, ну, вести кампанию избирательную, говорить о том, за какие, ну, на каких позициях они стоят. Но ну, Дмитрий Ярош будет баллотироваться по мажоритарному округу в Днепропетровской области, по-моему, в Днепродзержинске, откуда он родом. Я думаю, что у него есть неплохие шансы, неплохие шансы избраться в Верховную Раду, и то, что он идет по мажоритарке, еще раз подтверждает, что нет у правого сектора, как у политической силы, шансов зайти в этот парламент. Не ну, и, и время один, было очень много депутатов да. правого сектора идут как мажоритарщики. Не время было, знаете, был такой подъем во время Майдана, но говорить серьезно о, ну, говорить о правом секторе как о серьезной растущей политической силе нет никаких оснований. Это крайний, вы знаете, такой ультрафланг э э, националистический. Э с учетом того, что у нас сейчас весь политический спектр сдвинулся вправо, они немного потеряли свою актуальность. Валентин, спасибо вам большое, а что спасибо. К нам. Сегодня Валентин Войтков, политолог, был гостем нашей студии. Мы продолжим наш эфир. Оставайтесь с нами.